Стинт, свистит башка, погнали слушать, смотреть, что тут новый клипец выпустил наш великий уважаемый Стинт, стримлер. Давайте разбираться. Когда смотрят, меня зовут, каждый день у нас стримы залетайте, свои ролики заказывайте. Ё-моё, сколько мы сегодня уже стримим? 9 час, какая милота. Все, погнали. Я иду по авеню, неровно думаю, хотел прожить день нормально. Ну, чуть-чуть похож, чуть-чуть похож. Снова натворил хуйню, человек проблема, вечно живу на измене. Кричат вокруг люди, наконец заняться делом, но я зарегаю бабку, соседку, вон и фанты. Пусть вместо отдыха в парке себя зафармят бабки. Бяпну хату в казик и всю Осуждаем. свою зарплату. Зачем ты, я сам не знаю, у меня свистит башка. От рассудка далека. Все крутят пальцем у виска. Прикольно санимировали, конечно. Иду, куда глаза видят, меня чуть потерять. Ведь у меня день и ночь. Я молюсь, чтобы кто-то вылечил голову мою. Стать другим не могу. Такой башки не пожелаю врагу. Ведь перевел дедушку я через переулок. Оказалось, там нельзя. И он сел нафиг шуток. Рассказал анекдот прохожий, чтобы не грустила. Что за тренд реально? Делать какие-то мультики по клипам. Знал, что всю мою семью вчера сбила машина. И вот так всегда я хожу туда-сюда. Ни мозгов, ни совести, ни стыда. Дело во мне или вокруг, что в ушах Ну, растянули жестко Стинта, мы же не видели с реальностью. Не 190. Что это такое? за странный звук. У меня свистит башка. От рассудка далека. Все крутят пальцем у виска. Иду, куда глаза видят, меня чуть потерять. Ведь у меня свистит башка. Прикольный клипец, как бы музычка тоже такая вайбовая. Ну, конечно, это, думаю, 100% не должно обогнать хит. Это не мой вайб, ну, как бы. Иду, куда глаза видят, меня чуть потерять. Ведь у меня свистит башка. Пишите в комментариях, как вам залетать на стриме. Всех тут жду, а мы идем дальше. Так это все экран был. Интересно такие, конечно, способы были как-то где-то не супер реалистично специально анимировали как-то. Ой, ну, попробовали сделать такой мультфильм-клип. Не просто какая-то лирик-видео. Здесь все-таки реально клип сделали. Велапс работали. Ну, Велапс что только не делали. По-моему, Майнкрафт делали, и такое делали. Прикольно. Все, стримы каждый день залетайте. Погнали дальше смотреть, что у нас тут надо смотреть. Ух, сейчас будем разбираться. Жесть какая. Можно спать, пожалуйста.